все должности называть. Анатолий Михайлович, ты Хорошо. Я чуть -чуть подольше, что сегодня действительно большая честь находиться в славном футбольном городе Крылов. Крылов, город, который родил, воспитал Новикова, Маслаченко, Яремченко, Симчика и много много замечательных игроков. Я думаю, что сегодня мы присутствует начальная страница страницы истории приворовского футбола, его подъема. Я хотел бы сказать определенные слова, поскольку по долгу службы Федерации футбола объединены в Совет региона и честь возглавлять эту организацию очень почетно. Но и очень почетно появляться как раз в тех организациях, где на самом деле футбол развивается постоянно, равноценно и с некоторым прогрессом. Значит, сегодня уже отмечался то, что очень много сделано для футбола в вашей организации, коснувшись, что сегодня почетно находиться в такой организации. Мы футбольной организации считаем себя единой футбольной семьей. Почему? Потому что даже сегодня, воскресный день, вы бросили все, убежали от семьи и пришли сюда, потому что мы все отравлены, пропитаны, заражены, как угодно, футболом. Эта игра всенародная каким-то образом сумела найти и доступить каждому из вас свое сердце. И, и, вы сюда идете не по принуждению, не за зарплату, а вот именно за любви футбол. Это всегда отрадно. И как раз одной из главных целей Совета региона, Федерации футбола Украины, а я сегодня выступаю под вот, именем исполкома Федерации футбола. Кстати, позавчера мы встречались с Футбол сегодня имеет достаточно большие спортивные результаты. Он славен традиции. И футбольной команды, и кривой лога, и, Рога, и Никополь, которые сегодня переживают не лучшие времена, и Павла и других городов. Я помню, когда чемпионом Украины в была команда в Желтой Воли. То есть всегда футбол здесь был и будет. Время бывает разное. предстоит осуществлять. Одной из самых главных задач нашей организации футбольной является как раз вовлечение населения заказ. Мне кажется, это вам как раз удается. Большое внимание сейчас Национальная Федерация футбола выделяет и будет выделять совместно с Министерством образования, со всеми управлениями физической культуры и спорта, значит, уроку физической культуры в среднем школы. Значит, по нашей программе со следующего года всем федерациям будут переданы 500 миллионов футбольных мячей, в том числе 500 тысяч, 500 тысяч футбольных мячей, в том числе значительная часть будет передана вашим средним школам, которые сегодня внедрили и сегодня это работает занимается. Сегодня значит, мы будем подводить Национальной федерации футбола. Вы помните, что жила, работала Немного по этой программе будет ну, целевая комплексная программа развития футбола в 2003-2008 году. Значит, сегодня готовится объемный материал. Федерация футбола Украины будет давать этому свою оценку, что удалось, что не удалось, какие проблемы существуют. И как раз проблемы детского футбола будет отдельный блок, который будет непосредственно поставлен на определенные задачи. Мы не будем сейчас говорить о тех результатах, которые они имеются. Это лучше определить каждому из здесь сидящих. Значит, большое внимание уделяется э, соревнованиям на пути глубоко жизни. Мы знаем о том, что у вас это соревнование любимое среди детишек, значит, проводится среди трех вековых подразделений, и в том числе в Приуроде эта работа идет соответствующим образом. А лучшие команды объединяются уже в спортивные школы и играют в детской спортивной лиге Федерации футбола Днепропетровской области. Лучшие команды играют в ЮФЛ Украины. Здесь тоже Петропетровщина имеет свои результаты, и я знаю и считаю, что Крым всегда вносил и вносит значительную лепту в детского футбола. Профессиональный футбол, он всегда был, есть и будет. Лишь, лишь, лишь только экономические негаразды, которые сегодня потрясают не только нашу страну весь мир, мешают таким вот населенным пунктом, как я уже перечислял, имеется ли профессиональная команда. Хотя в Павлограде уже команда появилась, есть хорошая команда в Днепрозержинске, в других городах. Это тоже дает стимул для молодых ребят пополнять эти команды и уже себя проявлять для того, чтобы выходить на более высокий уровень. Поэтому и здесь в Федерации футбола есть свои, как сказать, направления, работы и так далее. Но основным мероприятием, которое организовывает Федерация футбола, это массовые соревнования среди любительских команд. И сегодня мы видим, что здесь действительно будет уделено должное внимание всем тем победителям, но я думаю, проигравших не будет. Понятно, что в турнирной таблице есть первое место, второе и третье, но все равно все играли, все активно сражались, и этим они уже добились определенного результата. Что хотелось бы пожелать? Пожелать одно, что вы сегодня богаты сами собой. если такого актива не будет, я думаю, что не состоится все эти мероприятия. Потому что сегодня в зале нет пустых мест, это как раз является залогом успеха вашей организации. С учетом того, что есть сегодня прекрасный, нормальный организатор, которого мы говорим, наш друг, член нашей семьи Игорь Васильевич, значит, и его команда, как мы говорим, он сегодня капитан этой дружины, как подчеркнул, господин Павелко, мне кажется, у вас будут новые результаты. Я хотел бы, чтобы вы все-таки больше обращали внимание, много внимания уделяется, я знаю, и студенческому футболу, и ветеранскому футболу. Значит, есть у вас и команды инвалидов, насколько я знаю, много уделяется значит, спортивным командам, для детей-сирот, если у вас такие команды, я знаю, что непосредственно сам Васильевич команда этой командой занимается, и много уделяет внимания. Поэтому проводится достаточно большой объем работы общественной организации, подчеркиваю, общественной организации. И если мы сегодня гордимся тем, что мы сегодня работаем в такой организации, и она объединяет такое большое значительное количество, будем называть их фанатами, любителями, или так, как угодно.